песня. И это был... Знаете, кто это был? Это был эфирный монстр на острове Псионики. Тут даже немножко появляется чувство. Тут уже можем... Ладно. Кстати, элемент называется... Это, кстати, элемент. Ну, давай попробуем назвать его элемент. Хрест страха. О, и правда, хрест страха. А как монстр будет звать? Давай. Хрестостук.